говорят, у Ани с Ромой скоро свадьба, надо что-то дарить. Деньги, конечно, что же еще? Да нет, деньги это слишком банально, давайте придумаем что-нибудь оригинальное. Может, сюрприз какой-нибудь придумаем? Или видео поздравления? Нет, видео поздравления это личное. А может, свадьбу организуем? А опыт-то есть? Да это просто, мы справимся. Первый этап это... Свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было. Так-то выкуп это плохая идея. Ладно, давайте что там дальше? Регистрация, конечно. Сегодня самое прекрасное и незабываемое событие в вашей жизни, молодожены. Два одиноких парусника отправляются в море любви и верности. Ладно, в таком формате пойдет, можно оставить. Да, да, да. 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 А дальше молодые идут фоткаться. Дальше, я так понимаю, банкет? Да, да это вообще самое простое. А еще нам нужен ведущий. Давайте выбирать. Ой, а вот этот симпатичный. А вот этот дешевле. Ну, у этого отзыва больше. Девчонки, я вам сама все организую. А теперь гость программы. Надо менять план. Значит, будем делать то, что умеем. Дорогие наши дети, мы очень счастливы, что вы наконец-то решили пожениться. Живите дружно, счастливо, уважайте друг друга, прощайте мелкие обиды, не ссорьтесь по пустякам. Рома, Аня, дайте ляльку, а лучше две. Я в книге прочитала однажды, что любовь – это большое, красивое, зеленое дерево. Но с каждой ссорой, с каждой обидой, с каждой ложью, изменой листики желтеют, сохнут и опадают. И получается, что в конце жизни у многих вместо красивого дерева остается сосохший, корявый ствол, может даже пень. Вы знакомы почти 10 лет. Нам с папой очень приятно смотреть на ваше дерево. У вас такое красивое, такое ветвистое, зеленое, сочные листики. Очень хотелось бы, чтобы вы всегда сохраняли вот эти отношения. И когда ваши дети будут уже взрослые, и когда мы будем уже совсем старенькие, очень хотелось бы, чтобы так и было. Когда будет приходить непогода в дом, укрывайте свое дерево, берегите его, защищайте, ходите и лилейте. Я желаю вам много-много-много незабываемых путешествий и музыки в душе. Желаю денег, полные карманы. Мы будем рядом с вами. Желаю вам любви и верности. Чтобы было до и после. Мы будем рядом с вами в любую непогоду. Мы будем всегда рядом с вами, так как и было раньше, год за годом. Мы вас любим! Was gonna be this way. Your job's a joke.